Приветствую всех, пришла посылка с аукциона Виолити, ссылочка будет под видео, а также закреплена в комментариях. Пришла из Кировоградской области. Я там заклею. Павлыш, Кировоградская область. Так, 150 гривень, 12 килограмм. Ого, что я не рассчитывал, что 12 килограмм. Но сейчас мы ее откроем. И что 150 гривен тоже не рассчитывал. Так, а в остальном упаковка сверху вообще отлично. Сейчас мы ее откроем. Правда, как она открывается, тут надо еще понять. Так, пока. О! Так, снимаем резку, четку. Так, акцион Виолики, я вам еще раз напомню, там антиквариат. И мы купляем антиквариат. Шо нам сегодня прислали, девица упаковка это хорошая. Яички любят. О, тут упаковка только. О, надо было сказать, чтобы сильно не упаковывали, но я что-то втыкану. И будем открывать мы долго. Вот такие часики купил. Янтарь. У кого есть, продавайте на аукционе Виолити. дальше упаковочки мы бачим вот такие часики и тоже янтарь и Видите, вот такие часики. Это тут коллекция часов янтарь. Опа. Да, я скажу, что упаковка вообще Блин, еще часы С такими часами, бляхай Блин, тоже янтарь Я когда куплял, то не думал, что они все янтарь А просто куплял, как бы, бачившись Багато часов А, все янтарьные О, вот это такие у нас уже есть Такие я доставал вот такие янтарь. Аукцион Виолити, ссылочка под видео также закреплена будет в комментариях. Так, еще одни. Тоже янтарь. Так, я не понял, их три таких, а они везерунок не, не такие. И что ж мы тут? Это тоже янтарь. Или нет, это козерог. Янтарь. Видите, какие часики. О, еще одни часики янтарь. Понял, ребятки. Так, вроде бы все. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, девять часов. А вроде бы и кисть у меня шесть тут не то. А может и девять, я сейчас не помню, что восемь, что девять, и кисть мы не просто. Непонятно. В бонус пришли, чи что. Ну, ребятки, вот такие вот часики я купляю на аукционе Виолити. Ссылочка будет в комментариях. А также у кого есть часы советские, пишите, звоните, будут деньги, высылайте. Все, всем дякую. Вот такая покупка у меня.